найден секрет щелкающего механизма именно вот в этой кнопочке. Вставляем в нещелкающий механизм, якобы смазанный, и оно щелкает. Вставляем старый механизм. Тоже щелкает. Вставляем старый механизм, новую кнопку. Короче, не щелкнуло. И в новый механизм. Тоже оно не щелкает. Были бы кнопки монолитные, они бы не щелкали. Так как они раздельные, вот этот механизм как раз и щелкает. Берем суперклей, проклеиваем, и будет вам счастье, щелкать не будет.